Эта историческая фотография была напечатана здесь. Ой, да, она даже на бумаге кодок напечатана. Нет, не кодок. Это вообще... Или Нет, это вообще не фотобумага, это уже а -а -а. офсетная печать. А, -а, а, так, это... Странно, откуда она у нас. Ну, ты, видимо, там распечатывали. Ну, давай угу. другую принесем. Ну а предыстория этого очень длинная, не знаю, стоит ли ее рассказывать. Я увидел выставку род человеческий американского фотографа Эдварда Стейхена. На этой выставке была отражена жизнь земного шара. Там было представлено многие народы, но в их числе почему-то в фотографиях не было казанских татар. Когда во мне стало просыпаться, просыпаться интерес к своему народу, к его корням, и я понял, что я должен снимать жизнь татар, это меня зарядило. И первый, к кому я поехал после казанских татар, это были крымские татары. Эту химию я убрала, и сейчас там книги. Тут была фотобумага и химия все заполнено. А сейчас здесь все на библиотека. Угу. Вот. вот этим увеличителем. Это, все это хороший польский увеличитель. Слушай, тут пыль, как это вот. Ну, оставь пока. Угу. до своих сознательных съемок крымских татар я был несколько раз в Крыму. Конечно, меня восхищала природа, удивительный перепад пейзажей. С каждым километром как бы, менялся пейзаж, и это очень завораживало и всегда тянуло. И вдруг, когда оказалось, что это же родина крымских татар, вот это приобрело дополнительный интерес. И первое впечатление мое, оно связано с пикетом на площади Ленина в Бахчисарае. Огромное количество народа, ну, наверное, человек там триста-четыреста сидели с плакатами ⁇ Дайте нам право жить на родине ⁇ С этого началась моя съемка Крымских татар. Мы зачаты на ностальгии. Ностальгии наших родителей по, своей, по своему дому, по своей родине. Родина ассоциировалась у них с домом когда 18 мая 1944 года их вытащили из теплых постелей и навсегда увезли далеко. И это осталось самым дорогим, лучшим местом на Земле. И Крым ассоциировался у них именно с этим чувством. И они передавали его нам каждый день, каждую минуту, каждую секунду своей жизни. Но когда я увидел вот эти пикеты и пообщался с лидерами крымских татар, я понял, что у казанских татар нет четкой организации, четкого плана, как они будут возрождаться, если им такая возможность представится. А у крымских татар я увидел совершенно четкое управление ситуацией как-то вот это игольное ушко, когда можно было организовать движение за возвращение на родину, организация крымских татар, она это очень дух времени четко уловила и, совершенно идеально воспользовалась этим. Я не думаю, ни до, ни после такое массовое возвращение на историческую родину не могло бы состояться. Пошел, другую подборку. А где -то, где -то, где -то... Это братья Ильяс, активисты национального движения Карасу Базара. Значит, на этой фотографии, если следовать такой практике слева-направо, мой родной братишка, зовут его Эскендер, фамилия Ильясов, Хадырогла. Следующий в середине, ну, это я. На самом деле, без кокетства, вот, вот я когда-то был таким. Ну и самый крайний справа, это мой старший брат. Эта фотография сделана была в период середины 90-х годов в городе Кезлеве. Это был достаточно известный, значимый семинар. Наша организация называлась Информационно-просветитель Центр Бураза, руководителем которого я был. Я вообще бы по жизни хотел бы быть скульптором, но ну, с растительностью, с деревьями у меня что-то получается. Я всю жизнь, свою сознательную жизнь мечтал быть полноценным крымским татарином. Я помню памятный исторический год. Это год, когда мы стояли летом на Красной площади. Я был из тех, который пытался услышать главный, наверное, ответ на наш исторический вопрос, когда занимался просветительской работой, когда занимался профессионально образовательной работой, когда я всячески максимально содействовал учреждению школ с крымско-татарским языком обучения я всегда оставался и пытался остаться крымским татарином. Эта мечта у меня, наверное, будет до конца моих дней. То есть на каждом шагу нам надо было отстаивать свое пространство жизненное. Его не готовы были нам уступать, это жизненное пространство. И это вот формировало в определенном смысле наш характер. И вот мы жили этой мечтой увидеть то место, к которому мы причастны, где наши корни. И вот это и есть наша Родина. Ну, она была, да, она была еще со времен жизни в Узбекистане активисткой oh. <свят> национального движения. Ну и в Судаке, оказавшись в 1988 году, она сразу же подключилась к этой работе. Второй Курултай в мае 1991 -го года. И в то время у меня созрело решение переехать в Крым. Я был свободен. На этом Курултае первый кадр я сделал зал Курултай. И на переднем плане: Кто Вы думаете сидит, Эльмира, с которой я совершенно не знаком был в то время. И вот в перерыв нас представили друг другу. Это был Курултай. И была выставка этих работ. И я посмотрела на эти фотографии, я была очарована ими. Про себя я отметила. Надо познакомиться с ним. Потому что он увидел в крымских татарах, в обычных вещах, которые делали люди. Мы-то привыкли, что это обычно, ежеднев, ну, такая повседневная наша жизнь. А тут это было... Что-то такое, в такой восторг внутренний. Думаю, надо увидеться с этим человеком. По первому взгляду, по Курултаю, она не произвела на меня впечатление а в следующей поездке, когда мы снимали события Судакского региона, я понял, эта женщина мне подходит. И я сделал ей предложение. ноябре 91 -го года я стал владельцем вот этой земли. А уже э, одновременно я сделал предложение Эльмире. И в декабре, в конце декабря этого года у нас была свадьба. А крымские татары говорили, у нас в качестве приданого Претендент должен предъявить свой дом, что у него есть место, где жить. Но в данном случае, учитывая эти обстоятельства, и твой фундамент с участком тоже в качестве приданного пригодится, зачтется. Вот таким образом я оказался в этих местах. А в 28 декабря 1991 года мы с ним поженились. И через два дня распался союз. Главный секрет всех живых фотографий у всех фотографов, я считаю, не только у меня – это честное, откровенное отношение. То, что ты видишь, чтобы это прошло через сердце, через душу. То, что я увидел, меня очень тронуло. И, конечно, я даже не думал ни о композиции, ни о чем. События развивались так стремительно, что вот весь мой предыдущий опыт фотографа, все, что я там наупражнял в композиции, в свете, оно автоматически ложилось в кадр. К сожалению, вот мои лучшие кадры, которые пользуются феноменальным успехом, которые чаще всего, которыми иллюстрируется состояние крымских татар в начале 90-х, вот с этими героями, к сожалению, мне ну, не пришло в ум как-то их найти. И вот сейчас при ближайшей поездке я пытаюсь этот пробел восстановить. очень рада вас видеть. И вас зовут Сергей. Сергей. Кузнецов. Да, Фамилию-то да. я знаю. Меня зовут тетя Эльмира, это дядя Ревха. Было какие-то ощущения? Конечно. С казахами гуляешь. Было ощущения? У нас не было. Слово «хазах» знаете? В смысле знаете? Я тут живу, я тут родился. наверное, в 1991 году. Десять десять. А блямит маленький был тогда, значит. Малюсенький такой совсем. Ну вот чувствую. Здесь у вас где-то да, он... да, да, да. да. жил да? он жил. Где и смет живет в этом да. доме? Где да. -на, на Риман? А да. ой, где на -риман, да, точно на реман. Или ходил ты. А на чем ходили? Подожди, не ходил с вами календовать. Меном бабам, алтмуш еды эда из лета хую. Три года, как на работу ходил, он вычистил этот колодец, посадил там с чаиров, принес деревья и высадил в сад. А сегодня этот колодец, ну, там же никого нет, хьянетлик это, вырыли такой ливнисток, и его опять завалило, этот колодец, с виноградников. Это вот отношение крымского татарина – и не крымского татарина. Вот я, например, вернулась, чтобы возродить колодец своего баба. Ну, вот здесь что за фотография сейчас? Угу. О, здесь вот Крым. Сразу по многих их уже нет живых. А, еще возраст, сколько лет? 25-30 лет прошло. А я почему-то еще живой. Во всех селах, где крымские татары в Крыму проживают, у них бывает день свой, своего села. Это как раз один день Айсереса, когда собирается со всего Крыма, и даже за пределы Крыма односельчане и устраивают общий праздник. И поскольку я там тогда уже был председатель Меджлиса, очень многие односельчане подходили ко мне, вот так обнимались и фотографировали. Таких очень много фотографий. Ну вот это э, одна из этих. Бурное время было. Очень много... Самостроев, все были заняты обустройством. И вот этот национальный день, день села — это какая-то отдушина, когда все собирались, делились впечатлениями, рассказывали друг о друге. И каждый хвалил свое село, говорил о том, что это село само, самое лучшее в Крыму, что их от не самые лучшие крымские татары. мечта одна была всегда, чтобы до ухода на тот свет создать такие условия, чтобы была гарантия того, что нация будет продолжать существовать и развиваться. А одним из главных этих условий для этого было, конечно, восстановление национальной территориальной автономии. Речь не шла, конечно, о создании Крымской автономной Советской Социалистической Республики, а именно национальной территориальной автономии в рамках украинского государства. по этой мечте был, конечно, нанесен серьезный удар в 2014 году оккупации и новая волна иммиграции крымских татар родины, возврат к советским порядкам, причем порядкам даже хуже, чем советские. Достигнуто, в общем-то, немало. К сожалению, вот отсутствие дальновидности, понимание э, ситуации в Крыму, в эшелонах власти Украины, создали вот такие вот трагические последствия. Диктатура и демократия, свобода и несвобода, цивилизационный такой рост и упрощенность общества до самых простых инстинктов. И это находится в постоянной схватке друг с другом. Но органически естественным, естественной потребностью человека является свобода. И поэтому я думаю, что будущее за свободой. Завтра там, где свобода. Да, когда я построил дом, первая комната, это была лаборатория. У меня была комната запланирована на метр... На два шага меньше. Да, на два шага меньше. И когда закладывали стены, мне показалось это мало. И я сделал широкий шаг. И сказал, вот здесь будет стена. И у нас будет И это, меньше. Это послужило поводом для постоянных упреков. Ты уменьшил размеры нашей спальни на два шага, сказала Эльмира. И до сих пор меня рабочий, осуждает да. за это. Эдем Тудаков, да, вот он планирует участок. А познакомились мы с ним уже через многие годы, буквально 3 или 4 года назад. Это 91 год, наверное, где-то сентябрь. Я делал нивелировку дома. Это как раз я сделал здесь геодезическую съемку. И вот тогда он мне попросил, чтобы я попозировал ему с этим нивелиром. Я смотрел в нивелир, он говорит, нет, поверни голову. Я говорю, ну я тогда ничего не буду видеть. Он говорит, нет, фотография такая вещь, что он будет казаться, что ты смотришь в нивелир. Он мне сказал повернуть вот таким образом и сделать вид, что я снимаю его. В 98 году создал свою строительную фирму в Бахчисарае. Вот в четвертом микрорайоне я построил порядка, наша фирма построила порядка 350 квартир. Работал председателем республиканского комитета, был членом правительства. После 2014 -го года я уже больше нигде не работал, я закрыл все наши проекты, так сказать. Сейчас просто обычный пенсионер. Но занимаюсь проблемами ханского дворца. Нахожу в этом свою главную миссию сегодня. Поэтому, наверное, вот это и есть моя основная стезя, которую я должен был делать, чтобы в этих условиях, при этих режимах, Пытаться сохранить наше культурное наследие. Каким бы я хотел видеть Крым? Крым — частью цивилизованного мира. Именно цивилизованного мира. Только в цивилизованном мире может развиваться все народы. — Тогда я вот здесь, да? — Наоборот, вот так, вот так. Вот так. Я здесь, давай, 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 быстрее. давай, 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 Давайте быстрее,